Шановні присутні, для українського народу тема соборності завжди була особливо болючою і неявельно складною. Упродовж століть землі України були розрізнені, належали до різних держав Російської імперії, Польщі, австро угорщини Тож споконвічною ідеєю імлігією українців було об'єднання розрізаних частин України у межах однієї держави. Штучний поділ створював перепони на шляху його розвитку, формував відмінні риси політичної культури, господарської інфраструктури, етноконфесійних відносин. Та, незважаючи на важку долю нашого народу, ідея всеукраїнської єдності, соборності України ніколи не полишала. Ні. День 22 січня 1919 року війшов до національного календаря як велике державне свято. День Соборності України. Саме тоді, на площі перед Київською Софією, відбулася подія, про яку мріяли покоління українських патріотів. На Великому зібранні було урочисто проголошено грубу Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Віддак та звуки. Що став урочистим заспівом цього свята, проліг відлік новітнього літочислення України, сповнений якісно нового національного державотворчого змісту. Кожен народ має свої священні символи, котрі уособлюють його самобутність, національну єдність. Вони покликані підносити до у боротьбі за свободу, національну самоідентифікацію та самоутвердження за власну самостійну державу. Україна як суверенна держава має власні державні символи. У статті 20 розділ 1 Конституції України записано державними символами України є державний прапор України, державний герб та державний гімн України. Символіка це своєрідна картка кожної країни. Вона, ніби представляє її, підтверджує її існування. Шановні присутні, урочистий захід з нагоди Дня Соборності. України оглашается открытым. Секретарю Минской Рады Соловьеву Виктору Игоровичу. Дорогие земляки, прорубежане, жители Украины. 22 числа в Украине будет отмечаться Государственная праздник, День Соборности Украины. 98 лет назад произошло это, это событие. И вот интересное, наводит на такие интересные размышления. История, она достаточно жестокая наука те события, которые иногда людям кажутся судьбоносными. Она безжалостно отметает, и они в реку истории уходят, никто о них, в общем-то, и не вспоминает. И это вот происходит буквально на протяжении жизни одного человека. И те события, которые вначале кажутся рядовыми, может быть, рутинными, они, наоборот, в течение времени оказываются в истории нации, в истории страны теми, которые создают эту нацию, создают эту страну. Вот именно такое событие произошло 98 лет назад. За эти 98 лет назад, вот вдумайтесь, 100 лет прошло, за это время это событие ну, могло бы так забронзовить, знаете, вот стать уже типа памятным и все. Но вот события последних лет, они просто доказывают, что это по-прежнему для нас актуально. Вот нас по-прежнему сегодня пытаются разделить. Нас пытаются разделить на Сидяким и Забалентьев. На бендеровцевом Маскалей. К сожалению, вот сегодня народ Донбасса, он платит достаточно э, тяжелую цену, большую цену за те ошибки, которые допускал в том числе и народ Донбасса. Э, буквально на протяжении каких-то 10 лет назад, помните, как мы тут очень шумно, ну мы, я говорю, потому что я отношусь к этому народу. Вот, это не значит, что я кричал, я сразу... Но когда, если ты принадлежишь к этому народу, то ты за его ошибки и отвечаешь тоже. Мы так очень уверенно кричали, что Донбасс весь кормит Украину. Вот исторические события показывают, ну извините, к чему мы приходим. Сегодня приходится уже, уже мне сегодня слышать, что Донбасс это кровоточащая рана Украины, Украина это дело не переварит, в конце концов можно обойтись и без Донбасса. Вот за такое малодушие, за такие ошибки, повторюсь, вернусь к началу своего небольшого выступления, все равно придется обязательно платить, и каждый заплатит свою цену. Поэтому поздравляю вас сегодня с государственным праздником Днем Соборности Украины и желаю вам, безусловно, здоровья там и творческих успехов. Я хочу пожелать нам всем, чтобы мы были едиными. Только тогда, когда Восток и Запад, Юг и Север Украины сольются в один мощный кулак, вот тогда нам не страшны никакие внешние враги. Ту агрессию, которую нам сегодня навязали извне, мы, безусловно, преодолеем. Все это закончится. Но жизнь-то продолжается дальше. И народ Украины, я верю, безусловно, что он таким единым будет. С праздником, друзья!